Спасибо. Это они заслужили как спортсмены. 先週大会に今日は参加して優勝しました。В 2014 году 2014年に мы были на мероприятиях, посвященных 50-летию Будакана. 50周年武道館、日本の武道館50周年日に参加しました。 И мы увидели, что японцы тоже очень любят свои традиционные виды спорта. 日本でも伝統的なスポーツが流行っていることが分かりました。 Даже Акио Абе 秋 выступала в 葉 показательных соревнованиях. でも試合にも参加しました。デモ試合に Мы с ней познакомились, и нам очень понравилось вот это направление. 紹介してこのスポーツ分野にも興味があります。 Ну вот и благодаря вот и Сатамура Сану и Аки Абе мы имели участника вот на чемпионате мира 2014 года. 田村さんと秋葉阿部のおかげでレスリング試合に一人の選手が参加しました。 Мы хотим отправить наш подарок Аки Абе. 秋葉阿部にちょっとお土産を渡し、 И прошу вашу делегацию доставить этот подарок ей. Мы ждали ее в Аки Абе 2014 году. お渡ししてください。 И вот в 2014 году не смогли вручить. Я надеюсь, что вы 2014 вручите от 年 нашего の時 имени. は渡すのができなくて、今回皆様にお願いします。 Ну и также хотим мы ей отправить наши маленькие подарки и письмо. 手紙とかもついてます。 Господину Харии мы хотим вручить письмо. 堀井さんにも手紙なんです。 И как человеку, который сам почувствовал массресинг, 自分でも試してみたんですが、このマスレスリングのシンボルの像です。 и наши подарки. これは小さなお土産です。 Спасибо. Я 山さん。 Спасибо. もらいました。もらいました。もらいました。 메달 할게요. 메달. Andrete Yskinför. Se on